Здравствуйте. Здравствуйте. С Москвы. А, с Москвы, да. А вот в Москве, наверное, информации есть. Говорят, Путина нет. Несколько дней. Врут. Нет, Путина. Говорят, куда-то уехал, туда, где-то в себе. Ну так и так и есть. Я говорят, даже съемки есть его, но говорят, вот специалисты, что как бы уже в записи показывают. Ну, естественно. А что он сбежал? Как это может быть? Ну, возможно, да. А почему? Не знаю. Как это ж президент ваш? Ни что. Вот видите, у нас президент Зеленский. Мы, uh -huh. мы его заставляем каждый день вечером выступать о проделанной работе. Uh -huh. А почему вы своего не заставляете? А, ты там лично вы заставляешь, да? Что? Там лично заставляешь? Да. А, а как? Это весь народ заставляет его каждый день отчитываться о проделанной работе во время военного положения. Ага. А как? Он каждый день по телевизору, там 8-9 часов. Вот на сегодняшний день я сделал то-то, то-то, то-то. Сегодня встречался то-то, то-то. Я поехал туда-туда-то. Договорился с тем, с тем. Каждый а день. А Почему у вас такого нет? Не знаю. Это же серьезное дело. Гибнут граждане Российской Федерации. Гибнут Украины. Какой ужас. Ну ты себя нацистом ощущаешь или нет? Чем? Нацистом. Не понимаю, что это такое. Как ты не понимаешь? Ну хорошо, ну вот нацист. Ну как бы продолжать Гитлера. Ну, Но... Ты себя чувствуешь, да? Я нет, конечно. А почему? Нет. Че, почему? Ну ты, ну ты же, хорошо. Но как ты думаешь, ты живешь в нацистском государстве или нет? Нет, конечно, Россия свободна. Хорошо, Россия свободна. Существует ли у вас русский православный фашизм? Нет, конечно, что не У тебя есть интернет. Забей, русский православный фашист В Ютубе, если можно. Нет, я ничего не буду забиваться. А что это, ну ты же говоришь, что нету, ну. ну я же... Там, стал... кстати, можешь ты пойти записаться, там тебе дату скажут, когда идет митинг. Дальше, существует ли у вас э, факельные шествия? Нет. Забиваешь, факельные шествия в Российской Федерации. Ну забей, ну что ты стесняешься? Ну и что? Так увидишь, сколько бакингов, в каких городах факинные шествия? Может, хочешь поехать? Это что, серьезно? Я вполне серьезно. То есть я тебе должен верить, да? Я не говорю, чтобы ты верил, я тебя прошу. Забей факинные шествия в российской федерации. Последний инстант вот интернет стал, да? Резко. Давай еще раз. Забей в себя, в интернете, в себя. В себе. В России. Забей факельные шествия в Российской Федерации. Можешь забить русский православный фашист, фашисты, увидишь, как полиция торжественно охраняет, как они идут, как зигуют. Ну ж можно забить, это ж, это ж не то, забиваешь там факельные шествия. Да, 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 да. И ты увидишь, что нацист. Я забил, забил, уже все, забил вот видишь, как тебе стыдно, ты тут тут доказываешь, а ты, ты это знаешь, но ты боишься да, ты боишься даже посмотреть, лень тебе, потому что ты нацист, вот так нацисты, я тебе уже звук выключил, если ты не хочешь вот это. ты ничего не признаешь, а вашу... я ты еще не выключил тебя. я только еще не выключил, сейчас выключу Будешь Выключай уже, че, че ну, мне, меня... кому я ну, зачем я тебе Все-таки, все-таки я скажу, Россия, российские граждане, российские быдло вы есть Бедло. давай. Так, Маск, здравствуйте. Расскажите, о, вы откуда? Ой, я из дома, из дома, дядька, а вы из Витки? А, а я из Украины, Ивано-Франківского области, районный центр Петренкевича. О, Oh. Хотел бы вас питать. Я из Хабаровска. Из Хабаровска, так. Вот вы из Хабаровска, хотел бы запитать, что вы думаете про обставини між Україною и Росією? Вот ваша думка. Да я так думаю. Будем воювати працювати, дядько. А вы думаете, что вы бегаете, да? Ні, я не думаю. Думаю, що у неї голова большая. Дядько Микола. Как давно я хотел вас увидеть. Ой, мой хороший. <тап> ну, что стоп, вы думаете, стоп, село, стоп, стоп, особенно стоп, это ваше село Я не буду скрывать и смотрю ваши смотрю ваши стоп стоп, стримы. стоп, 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 давай, вы не трахни. Только до... не трахни. Я знаю, как ты, ты трахни. Чекай, чекай, чекай. Ти до мене Сихай, не прикатуй, не. Я правильный орієнтації. Ти на мене ніяких тай, ставок не маєш. То, ой, що ти не любитель мужиков, я, я, до... я, до... я ж тебе поняв, що ти любитель мужиків. Я ж поняв, Ну, до мене да ти ставки не став. Я з тобою без слова мата, як і ти. Ну, Та ж я ж не матерюсь. ну що ж, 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 ж. ж. А ти ж на мене глаз положив, Ну що ж ти так? з тобою ні слова мата. ні-ні-ні, ти що. Молодець, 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 Я що ти так підгорів, коли зрозумів, понял, я тебе... Знаю. Ну что давай, давай, поговорим? я ж молчу, ты я ж подгорай. Дядьку, я, я подгорай. Итак, твои питания, ну хорош. Добро. Скажи, Хороший вот что ты стал как нацистом? я давно тебя ждал? Ну, чё, вот что ты стал нацистом? Ой, мой, среди ночи вышел, а? обалдеть. Молодец. Давай, давай. Давай, пытанечки. Э, Чего ты стал нацистом? Я не нацист. Я нормальный, адекватный россиянин. Ты нацист, ты я об этом забыл. Как ты думаешь, не, не, вот дивись, я тебе прошу, прошу тебя запитать, таки. Давай. А ты, делай, ты, делай. ты в компьютере или не так. так. А нет. ну забей русский православный фашизм. Нет, я вчера а, нет, смотрел я, твой все ролик все... с этой темой, и ты даже показывал. А, ты же бачишь, да? Со мной не, не играй. А, -а, -а значит, ты не хочешь подвести? Ты знаешь, правда. что я так делал. Показал, ты показал то, что вы там себе нарисовали, придумали, ну не канает. Ну, я... стоп, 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 стоп. Подожди, подожди. Стоп, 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 стоп. Якщо мы нарисовали, то ты бы, я бы на твоем месте, наоборот, забил, например, русский православный фашизм и сам передвився. Где поговори, в каком месте проходит? потом я скажу, а пока балак. Не, не, я же, будь ласка, говорить. Я бы на твоем месте переверил... Как я могу тебя перебивать, ты что? Забий, русский православный фашизм. Но вот ты вчера эту мульку придумал. Я видел вчерашний твой ролик. Да я рад, что Бродачи ты... там ходят, молодец. Придумал какую-то шлягу. Слушай, я хотел тебя о другом спросить. Ага. Имею право за пытанечку? Да, фини. ну давай, давай. Вот гляди, Микола. Вот ты здесь лютуешь уже второй рок. Ну, скажи, короче, был бы сейчас. Сейчас я тебе пытанечку замочу. Вот ты же тут и Югославия, и там курящие вагоны не курящие, как тебе батька. Поближе тебе... к телу, не, поближе. Не, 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 к телу. Я, тебе, я тебе предысторию. А не надо, я, я, я понял, что ты 10... Как ты здесь, как ты здесь людей, как ты здесь людей разводишь, старый пердун? Ну вот давай, смотри, ну... смотри, смотри. С, чем, с кем воевала? СССР. С кем воевал? Кто? СССР с кем воевал? СССР? С так, Финляндией. Не, с Латвией. СССР, СССР, СССР воевал. СССР, воевал, я же с... говорю. 41 э... по 45, не включай дурака, тебе не идет. А, 45, 41, 40... по 45, 45 ну, с кем подожди, Подожди, ты запитал меня, с кем воевал СССР. Я тебе сказал, так, так. сказал с Румынией, Польшу, э, Финляндией, Латвией. Литва, Эстония. Так, все. Это, это И... до войны. Кстати, до РФСР, но ну, тут еще СССР не было. С РФСР воевала С Крымская Народная Республика, Украинская Народная Республика, Польша. Еще с кем? Ну я можно ну, все ну, это. И понятно. Так... Же... Но. А случайно СССР с Бендери не воевала? Чини. Не, ну тут ты 200 долларов. вот, хорошая. я ж тебе, даже дальше то расскажу. Что? Ну что ты? Шо? Ну попей, попей, Вадим. Попей. Э, до, попей, речи, не, до речи, уже 41-м року, <свят> а ты кажешь насчет Бандеры, то Бандера воевал за СССР. <свят> о, как. О. А я ж тобі зараз поясню. Наприклад, у 1941 році, коли Степан Андрійович обявив про свободну Україну, і тут же, якщо я не помиляюся, 5 е, липня по, по особистому указу Гітлера Сталіна арештували. Тобто Путіна, п, Бандеру арештували у Концлагері. І він сидів 41 по 44-й у концлагері. Микол. А Сталін? А Сталін подожди, А Сталину в 39-м уроке... не 200... я знаю, как ты умеешь забалтывать. Со мной не проканает. Проканает, я... ты уже проканает. Все, Прокан... на том... Не, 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 Я тебе... На чем... На чем... Я тебе пытаюсь, сказал, на чём... на СССР вечер... воевала, На, э, чи ні, Ні, это спочатку воював. Бандера з СССР, а коли СССР вирів, і СССР воював з Бандерою з до 56-го року не могли до, До 54-го, да? Я не знаю, я Давай, о, а чому? Все, я давай, мене занят. Я зайнятий зараз, Все, давай.